Я попробовала сделать самую обсуждаемую сейчас сумку для телефона от Apple. Вот как она выглядит, есть разные цвета, ее можно носить как аксессуар на сумку или просто как сумочку, а также есть вариант с более длинным ремешком, чтобы повесить через плечо. Многие начали делать себе такие сумочки крючком, но я решила сэкономить время и связать такую сумку руками. Оригинал от Apple стоит $149, а с длинным ремешком $229. Ну а я взяла пряжу из более маленьких петель Alize Puffy Fine и связала такую сумочку всего лишь за полчаса. Понадобится пол мотка пряжи. Можно сделать под любой телефон. Так как своим телефоном я снимаю, я взяла чехол и затем прикладываю пряжу, чтобы посмотреть, сколько петель мне нужно взять для первого ряда. Чтобы сделать прям впритык, мне бы понадобилось 8 петель. Но я решила сделать чуть посвободнее и пошире, поэтому беру 10 петель. Вначале я оставляю кончик и проверяю, чтобы петля хорошо держалась. Для этого я его тяну, и первая петля разошлась. Следующую проверяю, крепко держится. Теперь мне нужно набрать цепочку из 10 воздушных петель. Для этого таким образом продеваю одну петлю в другую. И у меня должна получаться вот такая косичка. Я продолжила так продевать, и у меня получилась цепочка из 10 воздушных петель. Далее в эту косичку мне нужно будет продеть и вытянуть петли для первого ряда, так как она является дном сумки. Я буду по кругу продевать петли за боковые стенки косички. У меня осталась одна открытая петля, это получается первая, ее пропускаем, а начиная со второй боковой стенки, таким образом подхватываем ее, берем новую петлю с рабочей нити и продеваем, вытягивая на себя. Так мы вытянули новую петлю и далее продолжаем. Берем следующую боковую стенку, захватываем и продеваем в нее новую петлю с рабочей нити. Вот что должно получаться, такие петельки с одной стороны косички, и продолжаем так до конца ряда. Я вытянула все петли, проверяю, чтобы были все 10 и какую-то я не пропустила. Затем разворачиваюсь и точно так же вытягиваю новые петли, еще 10, только уже с другой стороны, за боковые стенки косички. Так у нас должно получиться 10 петель с одной стороны и 10 петель с другой, всего 20 новых петель для первого ряда. Вот что должно получаться, когда петли вытянуты с обеих сторон, продолжаем так продевать до конца ряда. Продев все петли, я их немножко поправляю и вытягиваю, чтобы они полностью проделись. И далее в них я уже начну вязать свою сумку в высоту. Я буду по кругу продевать новые петли. Для этого просто беру новую петлю с рабочей нити и продеваю в имеющуюся открытую петлю. Далее так продолжаю. В следующую открытую петлю опять продеваю новую петлю с рабочей нити, вытягивая на себя. Так провязываются лицевые петли. Таким будет получаться наш рисунок, и мы продолжаем так продевать все 20 петель в первом ряду. Вот я провязала 10 с одной стороны, далее также разворачиваюсь и продолжаю вязать по кругу, еще 10. Довязав ряд до конца, также петли чуть поправляю, чтобы они полностью проделись, и готов первый ряд. Как я и говорила, это будет дно сумки, поэтому мы его вот так загибаем и далее продолжим вязать по кругу вверх. Такое количество рядов, сколько нужно для вашего телефона. Я буду в ходе вязания примерять и смотреть, сколько нужно связать. Итак, мы закончили первый ряд, и для второго ряда не нужно никаких делать переходов, просто продолжаем продевать новые петли с рабочей нити в имеющиеся открытые петли. В каждом ряду у нас остается 20 петель. Вот я проделала все петли второго ряда, также их поправляю, и уже наша сумочка-чехол начинает обретать форму. За счет этого дальше будет еще проще вязать и не запутаться, просто вяжем вверх нужное количество рядов. Так, я провязала 9 рядов, вроде чехол почти закрылся, но еще вот эти открытые петли надо закрыть, еще один ряд провязываю. Если вы хотите сделать сумочку более длинную, чтобы поместился не только телефон, то вяжите еще больше рядов вверх. Ну а я всего провязала 10 рядов, из которых 10 вот таких закрытых, оставшиеся открытые петли это 11. И дальше мы наше это вязание поделим пополам, чтобы начать делать ручки. Отдельно будем вязать сначала одну, затем вторую. Так как у нас с одной стороны 10 петель и с другой стороны 10, это легко поделить пополам, 5 и 5. Отмечаю пятую петлю от края контрастной нитью. Затем от нее считаю 10 петель, чтобы отметить и 10-ю петлю. Получается, отмечаем первую и 10-ю. Эти 10 петель, которые отметили, пока трогать не будем. А вот оставшиеся 10 будем вязать, чтобы сделать первую ручку. У нас ряд закончился здесь с краю, поэтому провязываем еще 5 петель, чтобы дойти до середины. А точнее до петли, которую мы отметили, вот этой контрастной нитью. И здесь мы разворачиваемся и теперь вяжем точно так же лицевые петли, только уже идем в обратном направлении. Также берем новую петлю с рабочей нити и продеваем на себя, провязывая лицевые петли. И уже сразу будет заметно, как мы поделили вязание. Далее просто вяжем, пока не дойдем до следующей отмеченной петли, уже с этой стороны.
Здесь также разворачиваемся и идем в обратном направлении. И такими поворотными рядами мы будем вязать ручку. Количество рядов уже зависит от вас, можете сделать короткую, как у меня, или же длинную, если хотите повесить через плечо. Принцип вязания такой же для длинной и короткой ручки, просто вяжем вверх. Кстати, по желанию можно делать не поворотные ряды, а тоже вязать по кругу вот эти 10 петель, и будут вместо ручки такие вот трубочки из 10 петель каждая. Ну а я для своей ручки сделала 11 рядов. Это опять же 11 полностью провязанных рядов с закрытыми петлями, оставшиеся открытые это уже 12. Мне кажется, такого количества будет достаточно. Далее буду вязать вторую ручку. Для этого оставшуюся рабочую нить от первой ручки отрезаю, оставляя 2 петли. Затем эти 2 петли разрезаю, чтобы остался кончик. Ну или иногда они сами распускаются. Тут все так оставляю, и теперь рабочую нить нужно присоединить опять к началу ряда, чтобы вязать вторую ручку. Также проверяем, чтобы первая петля крепко держалась. У меня 2 распустились, следующая вроде держится. Далее снимаем контрастную нить, она нам больше не понадобится. Тут уже все понятно, в какие петли нужно вязать, и также продолжим делать ручку поворотными рядами. Для того, чтобы рабочую нить присоединить, просто берем новую петлю с нее и продеваем вязание. А далее просто продолжаем вязать наши лицевые петли. Дойдя до конца ряда, также разворачиваемся и продолжаем вязать в обратном направлении. Процесс вязания очень легкий и приятный. И вот так довольно быстро и просто я связала и вторую ручку. Сделала такое же количество рядов, 11. Ну а дальше нам нужно наши ручки обратно соединить. Для этого мы опять будем вязать по кругу. От второй ручки у нас осталась рабочая нить, так что ничего больше присоединять не надо, а просто продолжаем вязать. Там ряд закончился, и мы не идем в обратную сторону, а просто продолжаем, соединяя так одну и вторую ручку. Дойдя до следующего места, где ручки еще разъединены, также просто продолжаем вязать и тем самым соединяем. И всего по кругу нам нужно так провязать 2 ряда. Я провязала 2 ряда и дошла до места, откуда начала вязать, где ручки разъединялись. Но чтобы ряд полностью закончить, я провязываю его до края. Вот как выглядят мои 2 провязанных ряда с одной стороны. А вот как с другой. Есть немножко разница. Здесь один ряд закрытых петель, а с другой стороны 2 ряда закрытых петель. Но мы это все исправим, так как мы будем петли этой стороны продевать в петли с этой стороны. Рабочая нить нам больше не понадобится. Опять оставляем 2 петли, затем ее отрезаем и эти 2 петли разрезаем, чтобы остался кончик. Для того, чтобы нам сверху вязания соединить и продеть петли, мы выворачиваем его вот так наизнанку, верхнюю часть. По кончику ориентируемся, где у нас край, и вот так вот складываем. У нас есть открытые петли с одной и другой стороны, и нам нужно найти те петли, где у нас один ряд провязанные закрытые петли на лицевой стороне, и продеть их в те петли, где у нас 2 ряда провязанных на лицевой стороне. Тем самым мы те непродетые петли, где у нас один ряд, проденем, и их станет 2 ряда. Вот здесь у меня от места, где разъединяются ручки, провязан 1 ряд, остальные открытые, а здесь 2. Так что теперь петли этого ряда, где 2 провязанных, продеваем в петли этого ряда, где 1 провязанный. Вот так вот продеваем и вытягиваем, чтобы они оставались на изнанке. Так продеваем все петли и хорошенько их вытягиваем, чтобы они не потерялись. Продев все петли, можно еще раз посчитать и проверить. У нас должно быть 10 вот таких оставшихся открытых петель. И далее нам их нужно закрыть. С одного края у нас кончик, значит мы идем в другой край и начинаем закрывать петли, таким образом продевая одну в другую, как делали начальную косичку. Закрываем так все петли до конца ряда и в оставшуюся одну открытую петлю выводим наш кончик. Затягиваем его, и можно продеть соседнюю петлю, сделать аккуратный узелок и затем просто пришить оставшийся кончик. Или сделать его короче. Так мы наше вязание соединили, давайте вывернем на лицевую сторону и посмотрим, что получилось. Выворачиваем, таким образом подтягиваем и тянем в разные стороны, чтобы петли полностью проделись с одной и другой стороны. Получилось очень аккуратное, красивое и совсем незаметное соединение. И вот, собственно, готова наша трендовая сумочка. Получилось очень аккуратно и симпатично, можно сделать под любой размер, и даже если сделать длинную ручку, все равно одного мотка точно хватит. Давайте примерим ее и посмотрим, как же она все-таки смотрится на руке. По-моему, очень даже симпатично. Можно вполне добавить яркости в какой-то образ, так как сделать можно любого цвета. Процесс очень быстрый и простой, мастер-класс у вас уже есть, а дальше выбор за вами. А как вам такая сумочка?